В Владикавказе прошел международный научно-практический форум «Проблемы традиционной художественной культуры горских народов», который был приурочен к 130-летию со дня рождения классика отечественной этномузыки, основоположника Остинской композиторской школы Бориса Галати. Форум длился 5 дней и собрал более 50 ученых из разных регионов страны. Что нового узнали участники мероприятия, какие проблемы обозначили и каково значение наследия Бориса Галати. Об этом поговорим с генеральным директором Фонда культуры имени Аслангирея Галати Гаглойты Ляной, старшим научным сотрудником Центра скифо-аланских исследований Владикавказского научного центра РАН Тамерланом Салбиевым и доктором филологических наук Суиксидианой Сукаевой. Здравствуйте, спасибо, что сегодня пришли к нам в студию. Ну, форум уже завершился. Чем он стал для жителей республики? Насколько он решает проблему культуры Осетии? На ваш взгляд, Ляна, наверное, вам слово первое. Ну, такое очень получился глобальное мероприятие. Даже, честно говоря, когда вот задумывалась, я немножко была в растерянности, думаю, сможем ли мы такое вот поднять, потому что очень много было задействовано там и организаций, и планы такие были, что, значит, здесь, видите, пока мы все саккумулированы были вот на творчестве Бориса Александровича. Потом в декабре прошла конференция, где уже было расширено поле и привлечена была как бы для исследования музыка всего Северного Кавказа. А уже вот июльский как бы наш форум, это мы уже его стали обсуждать прямо, считайте, после этой декабрьской конференции. Уже были, значит, обсуждения пошли и думали, наверное, остановимся в рамках именно, вот, ну, может быть, не северного, а расширим до всего Кавказа. Ну и потом у нас там душа всего этого, как бы, нашего, наш мозговой центр, это Российский институт истории и искусств, и там есть такой сектор инструментоведения, его заведующий академик Игорь Владимирович Мациевский. И он говорит, что а вот давайте, вот, Ляна Павловна, давайте расширим, и это привлечем тогда проблематику уже не только касающуюся Северного Кавказа и вообще Кавказа, но горских народов. И тут я, конечно, откликнулась целиком, потому что до этого мы еще обсуждали с Ольгой Джанаевой, когда мы... Ну, Галаев же многогранен, вы знаете, да, и поэтому с каждым из культурных наших представителей мы находим точки соприкосновения именно вот в плане обсуждения наследия Галаева. И вот здесь мы говорили о том, что а вот хорошо бы вот проводить фестивали, где бы были представлены хоры, и это были бы хоры именно вот всех вот горских народностей. Вот это вот тоже сразу я вот вспомнила. И, конечно, одно дело вот идея, а другое дело, как это воплотить. И вы знаете, вот участники нашего форума здесь вот сидят и подтвердят, что как было заявлено, вот так и, в общем-то, мы смогли это воплотить. Так что осетинская, конечно, должна была быть тут тема превалировать, поскольку мы гордимся, что это было все под флагом 130-летия Бориса Александровича Галаева. И, конечно, мы в конференции немножко как бы осетинская тема была, но хотелось бы больше. И вот как раз вот в этот раз уже в форуме, я думаю, что мы достойно представляли осетинскую сторону. И в то же время прекрасно были показаны, ну, могло быть больше, конечно, заявлены были еще несколько человек, ну, там уже вопросы технического порядка помешали присутствовать. Но вот Казахстан, приезжала Шарикбаева, она с прекрасным своим докладом, и вы же понимаете, что форум был научно-практический. Это вот как было заявлено, так и было выполнено. То есть были и доклады, были как бы теоретическое осмысление проблематики горских народов в освоении культурной традиции, и в то же время и показ, и исполнительство. И вот это, значит, на примере Казахстана было сделано.
сделано. Потом приезжала у нас аспирантка Инсбрукского университета и итальянка Карлони. В общем, ее доклад был замечательно воспринят, очень, очень такой основательный, тоже с этим как бы и с показом и образцов музыки. Горцев, это там была и Швейцария, и Австрия, да, и Германия в ее докладе присутствовали. И должен был быть доклад еще Мациевской из Германии, ну вот тут вот не случилось. А из Кавказского региона это наши друзья, которые, в общем-то, уже были с нами в предшествующем конференции, которую я вот упоминала в декабре. Это адыги из Майкопа. Должен был быть еще из Нальчика известный исследователь, доктор наук Ашхотов. Он доклад представил, но, к сожалению, сам не смог быть. Но я говорю, что из того, что вот произошло, вот еще раз скажу, что научно-практический форум, как был заявлен, он оправдал свое название, потому что прошла масса мастер-классов еще, помимо, значит, докладной части, которая была охвачена конференцией, прошли мастер-классы. Потом были, значит, три концерта. Три концерта и очень таких непростых, достаточно серьезных концертов. Да, один был это камерной музыки, другой симфонической музыки. Это все было в филармонии, да? Один концерт был в Национальной библиотеке, другой в филармонии силами филиала Мариинского театра. И третий был концерт этнической музыки, это уже в южной части, в Южной Осетии. Потом в рамках этого форума прошли презентации книг. Вот я с удовольствием вот покажу. Ну, эту книгу мы уже презентовали. Да. Это мы презентовали на конференции в декабре, потому что это как раз к тому времени была издана. Это знаменитая книга «Осетинские народные песни». Это, как сказал вот этот Мациевский, который заведующий сектором инструментоведения, что ну, это настольная книга, это классика этномузыковедения. И без этой книги настоящий исследователь в современном мире никак не может обойтись. Это было очень приятно, конечно, слышать. И книга достойно переиздана. Это первая книга была подарена каждому участнику конгресса. Был такой конгресс в 1964 году в Москве антропологов и фольклористов. И вот каждому была эта книга вручена. И вот сейчас это переиздание достойное. Мы, конечно, очень гордимся, что вот Южная Осетия смогла так достойно эту книгу переиздать. Вот. И в рамках форума мы провели презентацию вот этой книги. Это Борис Галаев, основоположник осетинской музыки, подготовлена Национальной библиотекой. Ну, это... Кто знает, как готовятся справочники, понимает, что это не одного дня работа, и не месяца, и даже не года. Это вот 2 года книга собиралась, и здесь... Конечно, все равно, конечно, есть пропуски, какие-то исследования не попали, но, в общем-то, основное представлено. Вот, эта Национальная библиотека занималась отдел искусствоведения, да, Фариза Басиева. Она как раз и представила на конференции вот эту книгу. Потом была представлена книга «Борис Галаев. Песни и романсы» на стихи Костахи Тагурова. Замечательный подарок, я думаю, это вот к 2 нашим юбилеям замечательным, Костахе Тагурову и Борису Галати. Вот они в один год, получается, 130 и 160 лет. Романсы из этого сборника как раз прозвучали на нашем одном из концертов. Вот, да. И исполнял гость конференции, который был с докладом. Это Дмитрий Гриних, известный баритон. И вот это
очень был рад, когда ему в подарок получили вот эту вот, предоставили эту книгу. Очень просил, говорит, мне достанется? Я говорю, ну, конечно, вам в первую очередь эта книга была предоставлена. Вот. И вот такая вот еще альбом мы готовили, вот это по его жизни и творчеству. Вот я думаю, что это с удовольствием. Ну, конечно, очень маленький у нас сейчас тираж, потому что средства ограничены, но мы все равно очень благодарны главе правительства, вернее, главе республики, потому что без поддержки, вы сами понимаете, это очень, в общем-то, дорогостоящий проект. И вот эта вот поддержка со стороны главы и со стороны президента Южной Осетии, это помогло, конечно, воплотить проект в жизнь. Да. Ну вот здесь еще и диск, здесь песни, которые... Здесь вот песни, это как раз вот из тех, которые он собирал и на основании которых он выпускал. Вот, это первый том, и сейчас мы планируем выпускать второй том тоже, потому что всего было 700 наигрышей, сюда вошли 100, поэтому остальные, вот мы занимаемся тем, чтобы выпустить второй том. Я думаю, что это тоже получится, потому что занимаемся, вот, подаем на президентские гранты, поэтому надеемся, что это тоже получится. Вот, так что вот такие произошли очень, как бы, не маленькие. Интересные события, да, очень хорошие. события. Тогда давайте спросим участников форума. Тамерлан, что впечатлило больше всего и что вам не хватило на форуме? Ну, я много раз участвовал в разного рода конференциях, конгрессах, но вот такого... Он отличался, да? Да, представьте себе, что начинается доклад, и спустя какое-то время докладчик начинает петь. Или, например, вот когда с докладом выступал Мациевский, да, заведующий кафедрой сектора инструментоведения, да, то он сначала пел сам, но потом он спустился в зал и организовал хор. И зал пел, он дирижировал. А были еще инструменталисты. И ну вот, самые яркие впечатления, потому что наука же не должна быть оторвана от жизни. Теперь понятно, что наука должна приносить радость, давать силы жить. И вот такое сочетание как раз именно то, что нужно. И личности очень яркие. Видимо, вот сам Галати, да, по себе был настолько неординарным, что спустя уже, да, много лет он продолжает собирать вокруг себя. Вот как при жизни он был окружен выдающимися людьми. Даже сейчас, много лет спустя, после его ухода, очень интересные. И вот в программе, помимо музыки и хорового пения, был еще и показ документального фильма. Вот неожиданно для себя я узнал о существовании такого Виталия Федько. Он уроженец нашего города. Он закончил наше училище музыкальное. И учился в Питере в консерватории по классу виолончели. Да, и он здесь память изучал Виталия осетинские музыкальные инструменты. Он собирал, у него в коллекции был Кишенфандер, и он делал в Петербурге серьезные доклады. Они есть, кстати, в сети. На Ютубе есть, да. Да. И он, ну, да, любопытство пересилило. Я посмотрел, он и пел сам. Он и пел. А фильм как называется? «Люди грома». Ага. Фактически, это первый фильм, который можно отнести к визуальной антропологии осетин. Да. В Даргавсе был снят обряд, причем, и он был снят, с одной стороны, как бы с такой вот предельной научной достоверностью, да, его можно использовать как источник. Абсолютно. То есть как памятник, можно на него ссылаться, опираться. А с другой стороны, там чувствуется такое вот человеческое тепло.
И видно, что он сам был очень этим тронут. Он был уроженец Владикавказа. Да, и он по-осетински какие-то вот фразы говорит. И он проникся осетинским материалом. И сам был вдохновлен. И этим, вот этой своей эмоцией он заражает и зрителя. И вот это как бы открытие, как подарки, которые форум дарит участникам. Неожиданные, но оттого не менее приятные. Да. А если говорить о пожеланиях, то, конечно, это нужно продолжать. И вот если бы не время, да, если бы это не было каникулярное время летнее, да, то это очень полезно и для студентов училища искусств нашего, и для факультета искусств, мне кажется, университета. Да, да, просветительский проект, это точно. Да, там было на что посмотреть, что послушать. И вот тот опыт, который мы приобретаем, да, когда едем в столицы, да, в Петербург или в Москву, его можно было приобрести здесь. Да. Потому что они все сюда приехали. И все делалось ровно, спокойно, без какого-либо пафоса. Но делалось очень солидно и на высоком уровне. И еще вот, что как бы сразу было ясно, что приехали люди, которые искренне уважают Галатию. И это уважение профессионалов. Это оценка, которая делается без каких-либо скидок. И было как-то даже вот радостно видеть, как маститые такие вот питерские эксперты, да, с придыханием говорят о Галатии. Вот, и с теплом, и с уважением, и отдавая дань его свершениям и личности, и его труду подвижническому. Да, это приятно, но вот чуть раньше Ляна сказала, что он был многогранен, и он был и педагогом потрясающим. Мы знаем и Дудара Хаханова, Илью Габараева, Христофора Плиева, но... Феликса Алборова, да. О самом Борисе Галате мы знаем очень мало. Вот я не пойму, в чем причина? Это такое во временной пропасти или все-таки Плеяда превзошла, может быть, своего учителя? Нет, они не могли его превзойти. Но вот этот образ, который у меня сложился о нем, да, на юге выступали люди, которые его знали. То есть живы те, кто воочию его видел, слушал, какие-то его характерные реплики приводили. И становится понятно, что он жил очень ровно и спокойно. Или даже вот можно сказать, что жил тихо, без суеты. Ну, при этом он был с характером, безусловно. Да. То есть это не был вот такой как бы... Но скромность, я имею в виду, что ведь и когда он стал фотографом, это же тоже было от того, что нужно было зарабатывать, да, и тогда он стал заниматься этой профессией. Да, но тогда еще не было... Это бакинский период, да. Да, вот чем он отличается от своих учеников? Тогда еще не было композиторской специализации. Он силы тратил не на собственное творчество, а он занимался сбором, да, ему подарили фонограф. Он на восковые валики записывал осетинские народные песни. Потом их расшифровывал, да, то есть нотацию делал, аналитику. Очень много сил на это ушло. Да, очень. 40 лет у него ушло на создание вот этой книги. Он создал оркестр. 40 лет, да. И через этот оркестр, да. И народных инструментов, и симфонических. То есть он... Да, и вот может быть с этим связано. И у него, наверное, и званий не было, да, вот. Почему? Звания были, там, Грузинская ССР у него, да.
Просто Ну, что это... Видно, что он в них и не Я думаю, нуждался. что тогда не было дороги этой, и поэтому, конечно, так интенсивно. Его ученики жили здесь. А он-то жил там, в Южной Осетии. да, И может поэтому быть. это было... А так он был очень, конечно, и обласкан властью, и все звания ему были предоставлены. От правительства СОАССР у него почетная грамота за фильм «Фатима». Понятно, что фильм «Фатима» обошел все экраны мира, и вот эту грамоту, когда я видел, конечно, он был достоин, наверное, уже и орденов, наверное, каких-то. Именно через фильм «Фатима», в общем-то, симфоническую осетинскую музыку узнал весь мир. Потому что фильм «Фатима» обошел весь мир, поэтому остальные, мы знаем, что симфонические концерты проходили, ставился балет, ставилась опера, но аудитория этих концертов, ее не сравнить он с тем, что фактически с вывел «Фатимой». остинскую народную музыкальную традицию на европейский уровень. И поэтому и продолжение все получило вот в его композиторах. Что этот, он совершил этот главный шаг. А дальше уже надо было этим путем следовать. А вот в творчестве сегодняшних композиторов, может быть, вы наблюдаете влияние Бориса Галати? Диана? Я не музыкант, такой немножко неожиданный вопрос, но могу сказать, что они счастливы были. Эти композиторы оставили воспоминания, что они были учениками Галаева. То есть первое, что они говорили, обозначали, где бы они ни были, то, что они продолжатели вот этого знаменитой школы Галаева. А вот касательно того, что он как-то не засвечен в современной жизни, эта фигура, это огромное спасибо Ляне Гаглоева и Андрею Габараеву за то, что они эту личность представили заново народу. Всей Осетии, Южной и Северной. И теперь мы знаем, что у нас был такой великий человек, и представили очень достойно. Я, например, просто счастлива, что у нас была фигура такого масштаба, и, как уже Тамир говорил, уважаемая в центрах, и в Москве, и в Санкт-Петербурге, и в Баку. И оказывается, его эти связи, они далеко расходятся, доходят до Парижа, Северный Кавказ, естественно, весь охвачен. То есть это настолько здорово, то, что прошла такая конференция, что инициировали не просто исследования его творчества или какие-то исследования были проведены, которые соприкасаются так или иначе с проблемами этой великой личности, а то, что прошли концерты, а то, что восстановлена, реконструирована опера, часть оперы «Батрас», а то, что привлечены лучшие коллективы нашей республики, такие как хор Джанаева, симфонический, великолепно исполнивший его произведение симфонический оркестр нашей республики, который очень хорошо звучит, достойно звучит. А то, что собрались ученые не только из Петербурга, а и из-за границы, то, что привлечен Кавказ-Адыги, то, что привлечены лучшие мастера, которые занимаются этнической музыкой. То есть мы говорим, с одной стороны, о симфонической профессиональной музыке, с другой стороны, мы говорим о другой ипостаси этого человека, который отработал как фольклорист, я не знаю, на 300%. Он собрал огромный материал. Весь этот огромный материал уже частично собран, переписан, переведен на цифру. Все это благодаря Ляне и Андрею. Это огромный подарок фольклористам нам. И Осетии, и России, и всего мира. И это все было отмечено учеными из Петербурга, что в лице этой собирательской, в виде собирательской деятельности, как это сказать, эта ипостась, которая отражена, в виде собирательской деятельности Галаева, она просто нас выдвинула на какой-то совершенно другой уровень постижения нашей национальной культуры. И переоценить этого просто невозможно. Поэтому сотрудничать с такими людьми, как Ляна и Андрей, очень приятно. По первому зову, по первой какой-то просьбе, обращению ко мне я всегда откликаюсь. Спасибо. Я привлекаю людей, насколько могу. Соекси активно принял участие в этой конференции, выступил с докладами. Для нас открылись какие-то совершенно откровенные моменты соприкосновения словесного фольклора, музыкального фольклора. Это очень важный форум прошел, это событие во всей нашей культурной жизни, не только научной, культурной жизни.
Есть то, что Осетии. вам не хватает, да, вот что бы хотелось добавить в этот форум? И я думаю, деятельность Ляны Андрея совершенно очевидно не остановится на этом форуме. Скорее всего, он будет ежегодным. Дай И Бог. собирать будет все новых и новых людей, а уже эти новые люди будут привносить новые идеи, демонстрировать исполнение, демонстрировать разные музыкальные инструменты разных народов. Например, девочка, которая приехала, вот, Из она и научный Казахстана, сотрудник, да. и редчайший И аспирант исполнитель, Мациевского, кстати. продолжатель шаманской традиции из Казахстана, да, она продемонстрировала нам инструмент, который типологически схож с нашим музыкальным инструментом Кейшен кубес. Фандер, но выполняет еще какие-то дополнительные функции, помимо вот нашего Кейшен Фандера. Нам это было... Звучание немножко, да? Да, какое-то услышать дополнительное? вживую это звучание. Оказывается, этот инструмент лечит. Оказывается, он издает звуки, которые наш музыка, Кейшен мне Фандер... кажется, такая... Вся лечит. Да, Там профессиональная, определенное классическая. шаманское направление музыки, и инструмент издает звуки животных, передает, имитирует. Да, она волка, помните, звуки показывала? птиц, да. Звук волка, да. То есть те функции выполняет, которые наш Кейшен Фандер, возможно, когда-то выполнял, но вот на данный момент мы, так сказать, не являемся свидетелями вот этого. Так что... Был целый концерт. После Повторяю. доклада она дала целый Да, концерт. повторяю, да. переоценить значение этого форума, переоценить колоссальную, громадную работу, которую провели Ляна и Андрей, и их, значит, помощники, сподвижники, невозможно. Ну, форум-шоу, он одновременно и в Цхинвале, да? Значит, 2 дня проходили вот, доклады и концерты, и мастер-классы. Это было 21-22. Здесь, во Владикавказе? Да, в Владикавказе. 23-го выехали с экспедицией в Унал. В Унале тоже прошел мастер-класс, прошли концерты, и там концерт дал Ногирский ансамбль ветеранов, такой вот очень было продуктивное общение с ними. Под управлением Ольги Джанаевой. Нет, Ольге Джанаевой дали мастер-класс лицеистский, вот, и там провели Соколова из Майкопа провела им мастер-класс, и частично Игорь Владимирович. Вот, и сами они, лицеисты, дали концерт замечательный под управлением Ольги Джанаевой. А уже на пространстве этой вот башни Цалаговых там уже ансамбль вот из Ногира, они все ветераны, и причем среди них были ученики Галаева, один, кстати, вот недавно умер, какой-то Таймураз. Вот, то есть вот они, наши гости, увидели эту живую преемственность, что вот они так и хотели, они просили пройти тропой Галати. Получилось, что вот мы их привезли, эти все места, которые обошел, где пешком, где на лошади, где вот как, с этим фонографом Борис Александрович, и они побывали в этих местах. Это было здорово. Ну, несложно было Да. А синхронизировать. дальше уже поехали уже в Южную Осетию, и 2 дня тоже там. И мастер-классы, и концерт, и конференция, и выезд в Дявский район, и там еще прибавили нам южная принимающая сторона добавила экскурсию, очень старинный храм-монастырь, это 13 века постройка, замечательно просто. Так что впечатлений было много, и мне очень вот радостно, что они открыли для себя вот этот край благодатный, что это не просто гостеприимная Осетия, да, это мы всегда стараемся быть гостеприимными, но что она еще такая богатая духовно, что она вот есть что показать, что столько талантов. И очень было приятно еще и за нашу ученую как бы вот сторону, что они были, я уверена, что они были потрясены еще и уровнем как бы наших ученых, что достойно вот они анализировали, представляли науку, и это тоже одно из плюсов нашей конференции, что не только мы открывали для себя Петербург, Москву и другие центры, но и они открыли для себя вот Осетию и туристическую Осетию, и музыкальную, и Осетию, и вот научную. Там же на юге сохранился дом Галатии. Сегодня он дом-музей, да? Дом-музей. И там же сад. И многие вот из тех, кто вспоминал, говорили о том, что он очень любил вот в саду возиться. Да. И я вспомнил, Даже здесь, что по-моему. есть же вот это, вот обычно говорят, да, что нужно
дерево посадить, да, дом построить. И сына сына. На вырастить. фоне дома он своего сада. вот Да. здесь, да. А это как бы итог жизни. А вот есть тоже такой способ проживания жизни, да, когда жизнь посвящается возделыванию сада. И тогда уже не важно, что происходит вокруг. И это очень хорошая метафора для всей его жизни. Да. Потому что были войны, потрясения, была ломка всех устоев, к которым он привык. Мало того, его вот этот путь, он не был гладким. Отец категорически был против того, чтобы сын занимался музыкой. Дядя. Дядя, да. И вот вопреки всему он всю жизнь занимался тем, что возделывал сад. Человек-созидатель. И этот сад продолжает плодоносить. Да. Уже много десятилетий спустя после его ухода. И обстановка сохранилась, и дух вот этот, и там вот это ощущение простоты внешней. Гениально. Да. И вот этой глубины и сложности внутренней. И вот посмотрите на фотографии его, да, это же лицо совершенно нашего современника. Да, Там нет ощущения вот этой абсолютно. дистанции. И внутренняя вот сила, Да. внутренняя духовная работа. И тогда неважно, в каком интерьере находится человек. И поэтому и тянутся к нему люди. И продолжает он собирать людей. Видимо, и сад этот, он еще долго будет плодоносить. Мы благодарны вот этой фигуре, что, идя за ней, мы вот открываем для себя таких людей. Осетию. Все вот, все лучше. Вот в Осетии, на Кавказе. Как-то вот все В стране в открывается и соединяется в таком вот едином каком-то очень красивом, гармоничном единении и поклонении культуре. И вот именно народной культуре. Вот в основе всего этого нашего форума это было вот поклонение традиционной Спасибо. народной культуре. Спасибо. И еще один момент. Еще момент хочу добавить. То есть этот форум, он показал, как очень здорово можно интегрировать юг и север. Какими тонкими, культурными и красивыми путями мы можем соединиться вместе наконец-то. Да. Но сложности не было, да, в том, чтобы синхронизировать Я хочу вот программу? огромную благодарность, потому что, ну, очень было сложно, конечно, тут столько нюансов было, но вот эта вот глобальная, вот сразу вот помощь сверху со стороны вот глав, отсюда со стороны Вячеслава Зелимхановича, там Анатолий Ильич, и как-то вот все вопросы сразу решались. Поэтому вот огромное спасибо. Спасибо вам большое. Спасибо, что сегодня пришли в студию. Желаю вам, чтобы и в дальнейшем эти вопросы, они решались очень быстро. Вашему форуму, не знаю, развития, больше участников. И мы всегда рады вам в нашей студии. Спасибо вам за вашу работу. Спасибо. Спасибо. Спасибо.